Что вы мне все время звоните? Звоните я даже подожди. домой! Ну сколько можно? Я уже с ума схожу просто! Да, от что! Входите в черном! В черном? Да, от чего вы хотите в черном? В черном. Потому что это траур по моей жизни. я несчастна. Отчего? Чего? А чего? Вы... Отец, вас хоть и не богаты, но с достатком, Мне же гораздо тяжелее, чем вам. Я получаю 23 рубля. вы в температуру, но я же не ношу траура. Да вы знаете, что счастье не в деньгах. И бедняк может быть счастлив. В теории, да, да, на практике я, мать, две сестры и братишка получаю 23 рубля. Вот, вот и кручусь как-то. Знаете же, скоро начнется спектакль. Стоп, подождите, я, я, я могу рассказать про этот спектакль. Смотрите, там играет Заречная, да? А без сочинения Константина Гавриловича. Mm. Вот. Идея в том, что они влюблены в друг друга, и у них тоже остаются в одном и том же стремлении создать один и тот же художественный образ. Вот у нас душ просто нет общих точек соприкосновения. Я люблю вас, не могу сидеть дома, хожу к вам шесть верст туда, шесть обратно, встречаю один и тот же с вашей стороны. Но я понимаю, вы просто не хотите идти замуж за человека, которому. Вы знаете, а? ваша любовь трогает меня, но я не могу ответить взаимностью. Ну и вот и вот и все, вот и все. Я... Нет, а, Маша, ну подождите, я... давайте просто увидитесь со мной. Я хочу вас увидеть. Хорошо, хорошо. Завтра в 4, там же. На том же месте, да? Да.